Приветствую всех на своем канале. Я очень люблю суккуленты, поэтому решила сделать бревно для суккулентов. Из металлической сетки соорудила конструкцию, обмазала ее черновым слоем, ну и дальше стала лепить бревно. Делала я сразу два бревна, одно покороче, другое подлиннее. Решила поэкспериментировать с красками и грунтовками. Это бревно посветлее, второе бревно будет потемнее. Зубочисткой чуть подчеркнула фактуру дерева. После просушки решила поэкспериментировать. Смешала грунтовку с черным. Покрыла ей только низ, внутренности и торцы. Потом я взяла две краски, хаки и коричневый. Наносила губкой, а другой губкой, которая была увлажнена грунтовкой, растушевывала это. То есть использовала краски по самому-самому минимуму. В основном была грунтовка. Не дожидаясь высыхания, взяла грунт с белой краской. На кончике губки чуть-чуть оттонировала по волокнам.